Если говорить про психотерапию, то это довольно частый запрос. Как явный, когда люди объективно находятся в социальной изоляции и ищут отношений, так и скрытый, когда люди приходят с запросом про родителей или про семью, но потом выясняется, что они чувствуют себя в этих отношениях одинокими. Вообще ученые из разных исследований говорят, что проблема одиночества ⁇ это главная болезнь нашего века. Согласно статистике, сегодня около 400 тысяч поисковых запросов на тему одиночества в месяц. И эта динамика росла и продолжает расти. Так, 10 лет назад в Америке четверть населения страдала от одиночества ученые Городского университета установили, что уже через 15 лет будет около 45% одиноких в США, а в Японии больше половины населения, где-то 52%. С одной стороны, это культуральный эффект, а с другой стороны, я думаю, это следствие глобализации с развитием интернет-технологий. И в первую очередь, в общении посредством мессенджеров, переписок, смс, когда мы общаемся текстом. Вообще посредством переписки легче дистанцироваться. И это, с одной стороны, вроде как мы защищаемся от чего-то, чтобы скрыть наше состояние эмоциональное, но, с другой стороны, мы расплачиваемся одиночеством за это. Я думаю, ситуация была бы другой, если бы мы больше общались посредством видеосвязи, когда видна невербалика, видны эмоции. Не замечали ли вы, когда вы общаетесь с родителями или там с близкими людьми, которые проживают в другой стране, по видеосвязи, то вы больше чувствуете эмоции, как и злость, раздражение или же радость, чем если бы вы общались, например, по СМС. Одиночество – это когда я есть, но нет рядом другого, который разделяет со мной мою реальность, мои чувства, мою веру. Мне пусто от этого. Это переживание возникает в связи с либо реально физическим отсутствием другого, либо с непониманием, когда я психологически внутри остаюсь один, когда я не понят, не услышан, а ведь мне так важно, чтобы меня кто-то слышал, кто-то реагировал на меня и, самое главное, впечатлялся мною. Несколько важно, чтобы нас понимали, а чтобы хотели понять. Ведь это вот интенция быть рядом есть как бы желание другого присутствовать рядом со мной. И тогда я считываю это как, что я не один. Поэтому наиболее сильное чувство одиночества возникает не когда нас не слышат, а когда нас не хотят слышать. Сильнее переживается, когда я пытаюсь что-то донести до другого, а он э, не хочет даже меня понять. Мне от этого намного больнее, когда, если бы я говорю, он меня не понимает, но я вижу, что он хочет меня понять. От этого легче я уже ощущаю, что я не один. Чаще всего психотерапия – это запрос про отношения. Одиночество является маркером либо плохой формы отношений, либо отсутствием отношений. И он звучит приблизительно так. Мне одиноко, я хочу найти отношения. Или же я в отношениях, но мне в них одиноко. Тут важно понять, что одиночество – это всегда результат чего-то. Это всегда результат каких-то идей, концепций или же чувств, которые нам мешают встретиться с другим. Например, у меня есть представление об идеальной девушке, которую я ищу, пытаюсь найти, и ни одна не попадает под этот критерий. Я страдаю, я думаю, какой же ужасный мир, что не то единственное, которое может принимать и любить меня, безусловно, таким, какой я есть. Концепция или идея об идеальной девушке мешает мне встретиться с другим, и я чувствую себя одиноким. Во-первых, если вы объективно переживаете одиночество, вы одни, то или же не можете построить отношения, то можно искать как раз эту идею, или концепцию, или ваше представление, мировоззрение, почему вы по каким-то причинам выбираете быть одни, или у вас не получается строить это отношение. Если же вы чувствуете дискомфорт в отношениях, но не понимаете еще из-за чего или почему то это уже хороший маркер, что что-то в них не удовлетворяется. Возможно, вы не замечаете что-то, чего вам не хватает. Или же вы уже знаете, чего вам не хватает. Вы не поняты и не услышаны вашим партнерам. Но не знаете, как об этом сказать. И тут надо разбираться, в чем вы остаетесь голодны или наоборот переполнены в отношениях. Вообще это оба хороших запроса на психотерапию. В первом случае запрос на обнаружение этой потребности, чего вам не хватает. А во втором случае это искать форму, то, как об этом сказать вашему партнеру, чтобы он услышал или чтобы вы наконец-то встретились. Итак, с одной стороны, одиночество это про ситуацию, а с другой стороны это про переживание. И в психотерапии люди чаще всего приходят про переживание. Лев Николаевич Толстой писал, что все счастливые семьи похожи друг на друга, но каждая несчастлива по-своему. Также и у каждого одиночества переживается по-своему и из-за разного. А вот уже из-за чего надо разбираться. В терапии мы работаем над исследованием этих скрытых потребностей, мотивов, чувств, идей, которые нам мешают встретиться с другим. И в результате терапии одиночество меняется знаком минуса на плюс.